My wonderful YouTube students, welcome to the channel. Today we have another episode of Wednesday, where the secret of your parents is being revealed. As always, first of all, we are watching the episode with the subtitles. Later on, we are discovering everything that they've been talking about in the material that I specifically prepared for this online lesson. And after some thorough practice, exercises, Quizlet learning, and so on, we are going to assess our comprehension, and hopefully it's going to be much better. So without any further ado, let's get aboard. I know why you've come here, Wednesday. So go on, ask. Father didn't kill Garrett Gates, did he? No. By the time I made it up the stairs, I found your father fighting for his life. It was terrifying. Garrett, no! Forget the way he looked at me. He was even foaming at the mouth. It was like I was staring into the eyes of a rabid beast. It was only when I heard the scream that I realized what I'd done. Your father was so calm and brave. Tish, you need to leave right now. Go to your room and lock the door. You were never here. Do you understand me? Morticia! Put this back on the table. Go! Your father took the blame in order to protect me. I was so grateful when they cleared him of any wrongdoing, but I knew someday this would come back. You said Garrett was foaming at the mouth. His eyes didn't look human. I've never seen someone so blinded by rage. Well, maybe it wasn't rage at all. Foaming saliva, dilated pupils, mental confusion. What are those all textbook symptoms of? But how can that be? There's only one way to find out. Okay, and that is the episode we are dealing with today. Let's get back to the file. So, and the beginning of the dialogue is like that. I know why you've come here, Wednesday, so go on, ask. Я знаю, почему ты пришла сюда. Результативное действие время present perfect перед нами, Wednesday, поэтому давай. Задавай вопрос. Кстати, это вторая часть этого диалога. В первой части они обсуждали кое-что иное. Вот здесь прикрепляю для вас ссылочку. Father didn't kill Garrett Gates, did he? И перед нами вопрос-хвостик. На канале есть видео, которое как раз рассказывает про данный грамматический аспект. Итак, father didn't kill. Отец не убивал Garrett Gates'а, не так ли? Did he? No. By the time I поднялась по лестнице. И здесь очень классное выражение. Не climb the stairs, которое часто звучит, но оно мне никогда не нравилось, потому что здесь как-то много усилий в этом выражении. А make it up the stairs. К тому времени, как я делаем согласование, прошлое у нас, made it up
the stairs. Я себе в копилку добавила это выражение, потому что до этого мне только climb the stairs выходило, а теперь вот я буду использовать make it up the stairs, подняться по лестнице. I found your father fighting for his life. Я обнаружила, что твой отец борется за свою жизнь. It was ужасающе, terrifying. Достаточно часто используемое прилагательное terrifying. Garrett, no, Garrett, stop. Все понятно. Оставь его в покое. Также часто у нас используется leave him alone. Конечно же, object мы меняем. Leave me alone, например, и так далее. Leave them alone. Okay, I'll never forget the way he looked at me. Я никогда не забуду то, как вот это вот the way, очень классная связочка, есть такая песня the way you look tonight, то есть то, как ты выглядишь сегодня вечером, то есть вот то, как мы передаем при помощи the way. Okay, то, как он посмотрел на меня. He was even, он даже... По сути, пенился, имеется в виду. Здесь как шла пена у него. Foam – это пена. Делаем также и глагол, как пенится. Получается, he was even foaming. Абсолютно правильно здесь порядок слов предложений. У нас глагол to be непосредственно идет сразу же после subject, а уже дальше идут различные наречия, как even. Окей? То есть у него даже шла пена у рта. It was like I was. Было такое ощущение, что я пристально смотрела. И здесь часто у нас докадали, особенно Wednesday, там stay, этот глагол используется. И здесь в очередной раз этот глагол. I was staring. Также у нас past continuous идет, продолжительное действие. Into the eyes of a... В глаза бешеному зверю. И здесь будет rabbit beast. То есть как кролик такой, только совершенно по-другому пишется. Rabbit beast. И beast, да, как, например, the beauty, да, beauty просто там без артикля, beauty and the beast. Красавица и чудовище, да, то, что там beast. Окей? Okay? Oh, no! It was only when I heard the creak. Итак, только когда я услышала крик, здесь все легко и очевидно, как мне кажется, scream. That I realized what I'd done. Когда я осознала, что я наделала. И посмотрите, здесь у нас Мартиша использует время past perfect, хотя вроде бы и недалеко друг от друга находящиеся действия, все равно она показывает, что она сделала, только потом она осознала это. То, что раньше произошло, past perfect, то, что позже произошло, past simple. Вот такая грамматика. Your father was so спокойный. Calm, как calm down, да, часто встречается. Was so calm and смелый, brave. Конечно, есть у нас и courageous, например, но здесь она использует brave. Tish, you need to leave right now. Tish, тебе нужно уходить прямо сейчас же. Go to your room, иди в свою комнату и закрой дверь на замок. Когда мы показываем, что мы на замок закрываем, это использование глагола lock происходит. Lock the door. You were never here. Тебя здесь вообще не было. You understand me? Вопрос разговорный у нас идет, поэтому нет никаких do. Ты понимаешь меня? Потише. Put this back on the table. И обратно это поставь на стол. Go. Давай, иди. Okay. Your father взял вину. Взять вину – это take the blame. Все достаточно базово, как мне кажется. Можно предсказать даже, что так, не знаю, будет. И согласуем по past simple. Took the blame. In order to, вот чтобы более так формально звучать, рекомендую вместо to, чтобы использовать in order to, чтобы защитить меня. Protect. Конечно, у нас есть и defend, например, но здесь лучше protect, как-то мне вот так чувствуется. И здесь как раз у нас используется аутентично в оригинале protect me. I was so благодарна, grateful. Тоже часто встречается grateful, ungrateful, gratitude. Да, все это словообразование у нас, которое необходимо знать на уровне B2 так точно. When they cleared him of any правонарушения. Итак, когда они сняли с него
виду, имеется в виду, за всякие правонарушения, за любое правонарушение. Итак, здесь у нас будет wrongdoing. Смотрите, как интересно. Снова две грамматические основы, как часто встречается в английском. Wrong — это неправильный. И, соответственно, doing — да, то, что мы делаем что-то. Wrongdoing. NG. Okay. So, but I knew someday this would come back to преследовать us. Но я знала, что однажды это придет. Также у нас согласование идет. На канале есть время по косвенной речи. И согласованию в ребенок такое достаточно большое, полномасштабное видео. Крайне рекомендую для вашего уровня. Идет у нас will на would, мы меняем, что это будет преследовать. Хочется, конечно, будучи там, носителем русского языка. Да и, в принципе, я в английском, я знаю, native speakers делают это такую ошибочку. А, хочется ставить will, но мы помним, что мы погружаем на would. Опять же, все в видео сказано, там мы проделали основательную работу, выполнили. Придет обратно, вернется обратно в нашу жизнь, чтобы преследовать. И haunt, здесь глагол, казалось бы, вроде бы, не так часто используемый, но, опять же, в видео, которое я готовлю для вас, мои любимые студенты, встречается вот этот глагол достаточно часто. You said Garrett was foaming at the mouth. Ты сказала, что у Гаррета шла пена изо рта. His eyes did not look human. Его глаза не выглядели человеческими. I've never seen someone so. Я никогда не видела кого-либо таким ослепленным. И здесь у нас будет как слепой, это blind. И, соответственно, прилагательное blinded by яростью rage. Отсюда у нас outrageous, неслыханный. Okay, maybe it wasn't rage at all. Возможно, что это вообще не была ярость. Foaming, слюна. И поехали интересные слова, которые, вероятно, вы не знаете. Saliva. Через открытый слог I мы произносим. Мне кажется, это латынь. Что вы скажете? Латынь это? No. Расширенные зрачки. Dilated pupils. Да, зрачки это pupils, прям как ученики мы, когда учились в школе, да, соответственно, это слово встречалось, однако сегодня оно уже не популярным является, и даже вот смеются, что когда говорят pupils, мне представляются зрачки, а не студенты, not students, да, то есть лучше сейчас по современным нормам, во всяком случае американским, использовать слово student, а pupil оставить только на зрачок. Окей? Okay? И, соответственно, вот этот вот dilated, расширенный. Mental confusion, такое помутнение рассудка. What are those old textbook symptoms of? И что это за симптомы из учебников? But how can that be? Но как же такое может быть? There is only one way to. Есть только единственный способ, чтобы выяснить. To find out. Часто это используется, фразовый глагол, поэтому обязательно надо его добавить в свою базу знаний, если он еще не добавлен. Alrighty, so and now let's get to Quizlet and let's revise all the terms that we've had today. And we started with the word подняться по лестнице, even the construction, right? And it will be make it up the stairs. Ужасающий, пугающий, terrifying, excellent. Оставить его в покое. I love the picture. Leave him alone. Okay? Пена, пенится. And that is foam. Пристально смотреть, уставиться. Stare. Бешеный зверь. Rabbit beast. Пронзительно кричать. И также существительное крик. Scream. Тихий, спокойный. Calm, через долгую красивую а произносим. Смелый, храбрый, brave. Закрыть замок на двери, то есть закрыть дверь на замок, как здесь написано, lock the door. Okay, брать вину на себя, and that is take the blame. Защищать, protect. Благодарный, признательный, grateful, excellent. Правонарушение, wrongdoing, okay? Преследовать, haunt, lovely. Слепой, and that is blind, right? Okay? Ярость, гнев, rage. Слюна, слюноотделение, вспоминаем,
saliva. Excellent, guys. Расширенные зрачки. Dilated pupils. Выяснять, узнавать. Find out. And we've done it here. And we are getting back to the file. And what we see here, it is vocabulary practice that I encourage you to do alongside with me. So let's begin our revision. Saliva, слюна. Пронзительно кричать, scream. Stare, уставиться. Пена, пенится, foam. Dilated pupils, расширенные зрачки. Выяснять, узнавать, find out. Wrongdoings, правонарушение, ну, либо в единственном числе можно, да, написать вот так вот. Правонарушение. Преследовать, haunt. Rage – ярость. Брать вину на себя – take the blame. Make it up the stairs – подняться по лестнице. Оставить его в покое – leave him alone. Помню, Джинни Уизли также говорила во второй части Малфой – leave him alone. Calm – тихий, спокойный. Вижу, что у меня там какая-то беда произошла. С him, конечно же, убираем. И бешеный зверь, rabbit beast. Pet beast. Blind, слепой. Закрывать дверь на замок, lock the door. Grateful, благодарный. Смелый, храбрый, brave. Terrifying, благодарный, okay. Ужасающий. Защищай, the final word here, protect. Okay, and the final practice that we are having here in this lesson, the translation from Russian into English. Let's give it a try. Она не помнит, закрыла ли она дверь на замок. Здесь видим ли, и это является таким связующим звеном и в русском, и в английском. В английском выбираем одну из двух опций, либо if, либо whether. Итак, поехали. Она не помнит. She doesn't remember. И вот сюда поставили if или на выбор whether. Doesn't, okay. If she locked the door. Alrighty. Почему он пристально смотрит на нас? And present continuous we are opting for. Why is he staring at us? Okay. Воспоминания о той ужасной ночи долго преследовали его. Okay, the memories of that terrifying night. И здесь я выберу, пожалуй, накрученное время past perfect continuous, однако вы можете и просто past continuous здесь использовать. Had been haunting him и долгое время, for a long time. Okay. Кто пронзительно кричал 5 минут назад? Who screamed? Это у нас вопрос к подлежащему, поэтому нам не нужны никакие вспомогательные глаголы. 5 minutes ago. Она любит принимать ванну с пеной. Окей, это все очевидно, мне кажется. She likes. Я предпочитаю герунди использовать после like. Taking a bath with foam. Done.
После операции ему было сложно подниматься по лестнице. И здесь я использую конструкцию «he found it hard» либо «difficult», то есть чтобы показать, что это именно ему было сложно. «He found it hard to make it up the stairs». Классное выражение. «To make it up the stairs after». И операция у нас surgery, after the surgery. Okay, and let's check it all. He found it hard to make it up the stairs after the surgery. Okay? Невозможно вывести его из себя. Он всегда такой спокойный. И целое множество есть выражений, как показать выводить из себя. Я использую drive him over the edge. Наконец, да, то есть как бы повести его наконец. Окей. Okay. И погнали, безличное. It is impossible to drive him over the edge. He is always so calm. And let's check it. It is impossible to drive him over the edge. He is always so. Mm-hmm. So calm. Окей, okay? Мы благодарны за вашу помощь. Окей, okay? We are grateful. Либо мое любимое есть еще we appreciate. Я также быть благодарным. Grateful, быть признательным for your help. Ну, здесь мы отрабатываем прилагательное be grateful for выражение и использовали его. Окей, okay? We are grateful for your help. Он хочет, чтобы все оставили его в покое. He wants, здесь у нас идет complex object. Он хочет, чтобы все, над всеми совершается действие. Everyone. И дальше тушечка пошла. To leave him alone. He wants everyone to leave him alone. Она храбрая женщина, так как начала учиться кататься на горных лыжах в 50 лет. Okay? She is a brave woman. As, связочка, да, так как she started, и после start у нас используется как герунди, так и инфинитив. На канале есть тема, посвященная этому тебе, да, вот разница герундия и инфинитива. Learning to go mountain skiing. Помню про две I. At the age of 50. В теории when she was 50 тоже possible. Да? It's also possible. Пятерочка у меня не прописывается почему-то. Okay, like that. She is a brave woman as she started learning to go mountain skiing at the age of 50. And here we have finished our written practice. Now the only part is left, the final watch of the movie. So let's assess our comprehension improvement. I know why you've come here Wednesday. So go on, ask. Father didn't kill Garrett Gates, did he? No. By the time I made it up the stairs, I found your father fighting for his life. It was terrifying. Garrett, no! Forget the way he looked at me. He was even foaming at the mouth. It was like I was staring into the eyes of a rabid beast. It was only when I heard the scream that I realized what I'd done.
Your father was so calm and brave. Tish, you need to leave right now. Go to your room and lock the door. You were never here. Do you understand me? Morticia! Put this back on the table. Go! Your father took the blame in order to protect me. I was so grateful when they cleared him of any wrongdoing, but I knew someday this would come back. You said Garrett was foaming at the mouth. His eyes didn't look human. I've never seen someone so blinded by rage. Well, maybe it wasn't rage at all. Foaming saliva, dilated pupils, mental confusion. What are those all textbook symptoms of? But how can that be? There's only one way to find out. Okay, my lovely YouTube students, and here we are finishing our lesson for today. For those of you who consider individual lessons, just let me know on Telegram. And by the way, I have recently started having my own Telegram channel with a bit more everyday English. So, and we are finishing here. See you in other videos. Bye for today.